А в Усть-Куломе вовсю кипит клубная жизнь. В местном доме культуры активно ведут работу различные творческие кружки, проводят выставки и, конечно же, зажигательные концерты. Чего только стоит фестиваль современной коми-песни «Василий». К слову, в последние годы в ДК на работу пришло много молодых специалистов, которые смогли вывести работу Храма культуры на новый уровень. Подробности расскажет Татьяна Супряткина. Залог успеха – регулярные репетиции, уверена Анастасия, а потому не пропускает ни одного занятия. Ее наставник Никита Рассыхаев внимательно следит за точностью исполнения. Вместе они играют в рок-группе «Гундур», которая недавно зажигала на Василии, а потому высокую планку снижать нельзя. К тому же Усть-Кулом – колыбель конкурса современной коми-песни, а потому творческой молодежи на селе достаточно. Сейчас продвигаю новое направление в музыке – битмейкинг. Учу детей писать легкие и простые мелодии. Помимо этого даю ребятам азы гитары. Учу играть на фортепиано. У нас тут свои музыкальные группы имеются. Ну и, конечно же, сам пишу песни. Помимо коми-рока, с недавнего момента на Верхней Вычегде увлекаются и балетом. Юных граций здесь воспитывает Ирина Напалкова, которая до этого танцевала в Омском музыкальном театре, а в прошлом году решила вернуться в родное село. У меня есть младшая группа, жаль, что вы на нее не попались. С ними я работаю уже дольше, и результаты уже большие они сделали. И вот и с девочками, что сейчас у меня занимаются, они только начали еще заниматься. Но все впереди. Знаменитую фразу Ленина, что из всех искусств для нас важнейшим является кино, взяли на вооружение и в кинотеатре при ДК. В 2018 году здесь серьезно обновили оборудование, а сейчас в связи с большой популярностью киносеансов у местного населения собирается организовать продажу билетов онлайн. Работаем над внедрением онлайн-кассы. Ближайший, наверное, март, ближайший месяц уже будет работать. И зрители смогут купить уже не только в кассе Дома культуры билеты, но и онлайн. Ну а стать ближе не только к мировому и отечественному синематографу, но и к местной культуре поможет выставка кукол «Аконь». По словам Елены, к слову, тоже молодого специалиста, мастерицы попытались отразить культурный код всех народов, которые проживают на Верхней Вычегде. Открытый конкурс, весна примітисні. На конкурсе было представлено порядка 70 работ, которые изготовили местные мастерицы. Это и современные куклы, куклы-обереги, тряпичные куклы и также называем закрутки и пакетницы. Несомненно, Дом культуры – это сердце села. Во все времена он был и остается островком культуры, общения, вдохновения. В стенах сельского клуба происходят все важные события и праздники. И, конечно, отрадно, когда на село возвращаются молодые творческие люди. Мне, как руководителю, вообще повезло, наверное, что к нам возвращаются молодые люди. Они возвращаются к себе, в свой родной дом. Они достаточно такие творческие молодые люди, которые хотят творить, хотят работать. У них очень много интересных планов на будущее. Они вносят некие новые интересные моменты в наше мероприятие, вообще в нашу культурную жизнь нашего районного Дома культуры. Если для людей постарше это прежде всего центр досуга, то для молодежи это еще и площадка, где можно найти призвание. И, возможно, в одном из таких сельских клубов зародится звезда всероссийского, а может даже и мирового масштаба. Татьяна Супряткина, Павел Королев, Павел Фетисов, телеканал Юрган, Усть-Кулом.